Че, Багира? Ну ты куда ломишься сразу? Показываю, как Алиса после прогулки отдыхает, и Багира заботится о ней, ухаживает. Алиса сейчас у нас в положении. Да, Багира, ухаживай за ней, ухаживай. Ты у меня хорошая. Прелесть такая. Подруги такие. Багира, он вылизывает Алису. Как она ее любит, а? Вообще пипец просто.